святые места, у кого есть возможность. Это укрепляет человека духовно и телесно. И считается это стремление, направление к Богу. И все труды ваши, ангел-хранитель, записывает. Хоть вы идете, в какой бы храм вы ни шли, ангел-хранитель каждый шаг записывает. Помните это в Пятериках отмечено. Многие из вас знают. Ходил на источник далеко воду брать. А источник есть вблизи. Но он ходил ради Господа, чтобы подвиг держать. А потом враг то и взял его. Что ты ходишь туда? Ты вот ходи на это, да, тот. А то ты подумал, да действительно, последний раз схожу, вот и больше не буду ходить. Стал доходить до источника, слышишь, что-то за шорох сзади. Оглянулся, когда ангел идет, и говорит ему: я каждый шаг твой записываю. И он отказался от этой мысли ходить на ближний источник. Видите как? В храм или с храма? Или ради Господа делать? Все это ангел-хранитель записывает. Но вы не спешите только обещать. Вот буду делать. Поставьте Богу перед. Если ты, Господи, поможешь, так я буду делать. А не поможешь, я ничего не сделаю. Вспоминайте Петра, который говорил: Господи, все отрекутся от тебя никогда. Даже на смерть с тобой пойду. Сию ночь трижды отречешься от меня. Вот наше я. На кого воззрю? Только на смиренного. Поэтому и говорю, каждый день говорите: Господи, избавь меня от проклятой горды. Дай мне, Господи, святое смирение. Вот так просите у Господа. Тогда Господь помогает. Ведь же Он нам этот путь показал. В яслях родился. Его ждали в высших кругах, а ну скота. И кто прославил Господа? Пастух, самое низшее сословие. Так вот и глядите. Смирился даже до смерти и смерти крестной. Был послушлив Отцу Своему Небесному. Послушание выше поста и молитвы стоит, потому сам же Господь смирился, чтобы спасти род человеческий. И этим уловил дьявола, удица его человечней, смирением. Вот почему оно высоко. Вот своей воли, свою волю отсекать. Потому оно выше поста и молитвы. Это очень ценно. А я вот так сделал, так вроде бы лучше, а не как мне благословленно. Это уже не послушание. Хотя оно может и лучше сейчас. А как сказано, так оно и плохое будет хорошее, если от Бога. А если не от Бога, так и хорошее будет плохое. Потому и вырос лук. Нет, сади вот так. Так никто не садит. Нет, а ты сади вот так. Потому что старец вырабатывал у него смирение, послушание. Ну, тот и посадил корнями вниз. Ну, наоборот. Пришел утром, поглядел, он посажен так, как он был. Послушание. Вот Господь показал знамение, что такое послушание. Потому оно и отмечено, выше поста и молитвы. Кто в монастыре? Послушание также и родителям. Си отца твою матерь туда, благо тебе долголетие на земле будешь. Очень велико. И если ребенок только послушает, да и в народе вы слышите, покорный теленок две матки сосет. Так же, да? Это вы слышали или нет? Вот. Так вот и здесь-то. Если слушать родителей, тогда Господь благословляет ребенка, и он право мыслит. Он разумный становится за вот это именно послушание. Вот что прививаете им с самого начала. Всегда напоминаю об этом.
И во всем ставьте Бога впереди. Сами за Ним. Никогда не ошибетесь. Потому что Он силен и зло превращать в добро. Нет Ему ничего невозможного. Не жалейте сил, покуда вы живы. Поступите своим, но пойдите почтите праздник. А если вы услышите, что вот там вот престольный, так спешите туда со всех ног. Это один раз за 40 идет. Будем в Боге, Господь будет с нами. А что такое в Боге быть? И что такое Господь с нами? Так кто против нас, если Господь за нас? Вот этим живите. Ангелом храните. Идите.